Познаем Китай об экономике, бизнесе и не только. Моя авторская передача. Сегодня мы поговорим об энергосберегающих видах транспорта. Как дела обстоят в Поднебесной и какое влияние Китай оказывает на эту сферу с точки зрения мира. В экономике есть термин эффект Сома, catfish эффект. Речь идет о рыбаках, идущих в море ловить рыбу. На обратном пути многие выловленные сардины умирают. Поэтому, чтобы стимулировать их жизнеспособность, рыбаки помещают несколько сомов в контейнер с рыбой. Те едят рыбу, поэтому они помогают значительно снизить смертность сардин. Но может быть и другая сцена. То есть, после того, как этот сом съест много сардин, однажды он внезапно становится акулой. В это время большая вероятность, что все сардины будут съедены. За последние несколько лет в предпринимательском мире появился огромный новый рынок под названием «Новые энергетические транспортные средства». За последние 5 лет в Китае появились так называемые новые автомобильные силы. Дело в том, что многие предприниматели и венчурный капитал вышли на путь новых энергетических транспортных средств. В прошлом году в Китае насчитывалось 202 компании Unicorn, то есть начинающих компаний, которые не выходили на фондовый рынок, но их стоимость превышала $1 миллиард США. Среди них 12 компаний, занимающихся энергосберегающими автомобилями. Всего в этой мировой отрасли появилось 16 новых компаний по производству энергетических транспортных средств, а в Китае целых 12. Также в прошлом году на эти новые энергетические транспортные средства в Китае приходилось 53% мирового производства новых энергетических транспортных средств. Вы видите, что соотношение очень высокое. Но у этих новоприбывших компаний также есть большая проблема, которая постоянно сжигает деньги. Они очень похожи по технологическим инновациям друг на друга. Поэтому, чтобы добавить еще один пожар в эту новую энергетическую отрасль, центральное правительство Китая решило ввести так называемого СОМа. В январе 2019 года Китай впервые разрешил иностранной автомобильной компании построить завод, полностью принадлежащий иностранному юридическому лицу в Китае. Им стала Tesla из США. Китайское производство Tesla было возведено в Шанхае. Им понадобилось 357 дней, чтобы построить завод с нуля до выпуска первого автомобиля, который покинул завод. Это фактически лимит строительства в истории мирового автомобилестроения. Когда Элон Маск приехал на первую оффлайновскую церемонию выхода автомобиля Tesla с конвейера, он также импровизировал танец на месте, сняв свой пиджак. Сегодня, когда торговые трения между Китаем и США становятся все более жесткими, Китай, безусловно, приветствует действия Tesla. В то же время Tesla также стремится к крупнейшему в мире автомобильному рынку. Продажи внутренней китайской модели Tesla 3 в первом квартале этого года достигли 16 700 авто, что является эквивалентно сумме всех других продаж энергосберегающих автомобилей в Китае. Кто-то ожидает, что производство Tesla в Китае превысит 130 тысяч штук уже в этом году. В сравнении они производят в США около 152 тысяч автомобилей. Тогда весьма вероятно, что в следующем году Китай станет крупнейшим рынком Tesla в мире. Из-за китайской стратегии Маска Tesla провела лучший квартал года. В первом квартале этого года мировое производство автомобилей резко упало. В Китае производство и продажи автомобилей упали соответственно на 45 и 42% в годовом исчислении. Но в первом квартале этого года автомобильный бизнес Tesla достиг выручки в размере 5 миллиардов долларов США, увеличившись на 38% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года, став единственной компанией в мире, которая растет против тренда. Так что Tesla отлично вошла, или можно сказать, въехала в Китай и сыграла свой эффект Сома. На сегодня многие беспокоятся, что этот сом превратится в акулу. До возведения своего производства Tesla в Шанхае цены на китайские новые энергетические транспортные средства были, как правило, на треть или четверть дешевле, чем у Tesla.
Существовало очевидное преимущество в цене, но после того, как китайская Tesla вышла с конвейера, они быстро отрегулировали свою цену, сделав почти такую же цену, что и у китайских энергосберегающих транспортных средств. Такое уменьшение размерности ужасно для китайского автопрома. Только в прошлом месяце субсидии на новые энергосберегающие автомобили, которые были отменены управлением Государственного департамента, были возобновлены и продлены до 2022 года. Согласно новым правилам, электромобили с розничными ценами ниже 300 тысяч юаней могут пользоваться государственными субсидиями. До введения этой политики цена внутреннего Tesla составляла 320 тысяч юаней. Поэтому некоторые китайцы говорят: вы видите, что эта китайская национальная политика защищает китайские новые энергосберегающие транспортные средства отечественного производства. Но в течение 3 дней после объявления нового политического курса Tesla оповестил, что цена его китайской модели номер 3 упала с 320 тысяч юаней до 290 тысяч юаней. Таким образом, порог субсидий был достигнут. После получения субсидий фактическая цена продажи этой модели составляет всего 270 тысяч юаней. Вы видите, что способность Маска использовать пробелы в политике Китая не хуже, чем у его конкурентов. И по данным, китайская Tesla по-прежнему имеет место для дальнейшего снижения цен. В настоящее время уровень локализации деталей на заводе Tesla в Шанхае составляет 30%. К концу этого года уровень локализации превысит 60%. То есть в следующем году очень высока вероятность того, что китайская Tesla Made in China будет стоить около 200 тысяч юаней. То есть около 2 миллионов рублей. Независимо от того, упадет ли цена до этого уровня, ключ к решению этого вопроса – стратегия Маска и статус-кво новой китайской стратегии конкуренции в области альтернативной энергии. Так станет ли этот сом действительно акулой, которая съедает всю еду? Это, вероятно, самый большой вопрос в новой энергетической автомобильной промышленности Китая на последующие несколько лет. Уважаемые слушатели, небольшой вопрос для вас. Вы выберете Tesla автомобиль или китайские автомобили на автономной энергии, если цены будут одинаковы? Ответы оставляем в комментариях. Напоминаем, кому интересен Китай. Кто хочет больше понять его? Кто хочет зарабатывать на Китае? Кто хочет обучаться в Китае? Кто хочет работать в Китае? Тот может подписаться на наш закрытый бизнес-клуб, где мы рассказываем о реальном Китае. Вас ждут ежедневные подкасты и онлайн-вебинары о насущных тенденциях в бизнесе Китая. Ссылка находится под этим видео. Те, кто хочет выучить китайский язык, гарантированно, системно, с получением сертификата HSK. Мы предлагаем обучение китайскому языку с носителем 1 на 1. Лучший годовой русскоязычный курс, который сейчас в интернете. У вас есть возможность попробовать нашу методику обучения. Неделя интенсива или 4 занятия с носителем. Ссылка опять же под этим видео. Переходим, регистрируемся.